Заводимся, ставим на молоточки, увидимся далее. Я хотел встать и вот прям сточить ему, понимаете? Я ночью не спал, наверное, ни часа нормально. То есть это был какой-то такое состояние, такое полудрема какого-то. Но сном это точно назвать нельзя. Потому что ребята храпели так, что мама не горюй. Это просто какой-то караул. Я раз машину завел, спускаюсь на причал, что-то раз, запах гари пошел. Что-то горит. Прилично как-то слово не подобрать даже. Я был в шоке, скажем так. Я открываю шторку, смотрю, слева машина как бы стоит, прям напротив меня. Спереди также слева машина стоит. И за мной прям стоит машина. То есть я стою в коробочке. Опаньки! Не выехать нам? Что мы делаем в таком случае? Так, вот эта шкала, то есть мы сейчас переносим нагрузку с ленивца на ведущую ось. Итак, всем снова здравствуйте. Вещаем мы из Эстонии. Едем мы в Норвегию. Сейчас мы едем в порт. С порта на корабле мы пойдем в Швецию. Со Швеции уже поедем в Норвегию. Недельки-полторы, наверное, получится. Но это пока все, как обычно, вилами по воде писано. По грузу, как всегда, у нас контейнеры. Посмотрим, что нас ждет интересное, куда мы поедем, там разгрузимся в Норвегии. Там обычно еще развозим немножко по Норвегии. Будем снимать. Мы добрались до порта в городе Палдиски. Так, это вот наши контейнеры. Тут тяжелые контейнеры, то есть обычно такие по 15 тонн. Пачка, ну таких стандартные, 12-15, а эти весят 20-очку. Под этим контейнером еще тенты. Вот они там, не. Наблюдаем такую картину, но, короче, везут они взрывчатку, это военные. И там на въезде в порт стоит две машины военной полиции. Вот одна стояла, вот сейчас три еще дополнительно идут. Привезли какую-то взрывчатку нам, наверное, наши союзники по НАТО. Так, ну что, вот мы уже в Швеции. Проехали город Норталия. Нам еще до места выгрузки в Норвегии 779 километров. Вчера случилось ЧП, блядь. Ой, извиняюсь за мат. Ну, короче, я на корабль попал. Но я раз машину завел, спускаюсь на причал. Что-то раз, запах гари пошел. Это что-то горит. Короче, выключил автономку, проветрил, все, дым закончился. Ну, естественно, автономка у меня больше не работает. А я напоминаю, мы едем в Норвегию. Вчера коллеге звонил, там было, вот он говорит, днем минус 22, ну, ночью, само собой, маленько холодает. Вот, поэтому, может быть, мне повезет, будет не так холодно. Ну, в любом случае, в общем, привезут мне новую автономку. Надо вот пару деньков надо продержаться. То есть вчера корабль битком вообще полностью. Забили под завязочку его вчера. 4 человека в каюте. Ну, это вообще был караул. Я ночью не спал, наверное, ни часу нормально. То есть это был какое-то такое состояние, такое полудрема какого-то. Но сном это точно назвать нельзя. Потому что ребята храпели так, что мама не горюй. То есть и чувак, который вот, то есть я лежал на втором этаже, спал, да, а он на первом этаже на кровати. Вот он прям самый был жесткий храпун. Он так храпел, это просто было что-то с чем-то. Я хотел встать и вот прям сточить ему, понимаете? Потому что я был просто на пределе, я не знаю, там местами удавалось киборнуть, местами нет, он как начинал завывать там. Если он останавливался, другие ребята тут же подхватывали, я не знаю. Это просто какой-то караул. Можете сравнить, вчера мы ехали по Эстонии, да, была такая же погода, только был ветерок, да. И то есть какие были в Эстонии дороги? Ну, в Эстонии дороги были лед, зеркальный прям. Да, то есть в Норвегии при такой же погоде, не считая только, ну, я имею в виду температура, минус 7 градусов, у них дороги чистые. Нормально, то есть, да, они их обрабатывают стабильно и делают это хорошо. Поэтому у них как бы относительно Эстонии, что в Норвегии, что в Швеции ездить, мне кажется, безопаснее по зимним дорогам.
Так, ну а мы уже в Норвегии. Мы уже едем в сторону Швеции. Съездил, разгрузился. Мне там загрузили 2 маленьких контейнера. Я их сейчас отвезу к клиенту, разгружусь и помчу обратно в Швецию, в порт за другим прицепом. Там мне придет в прицепе Webasto. Поставлю новый Webasto. Сегодня всю ночь спал с работающим двигателем. Так, я вам хочу сказать, нормально спалось. Но единственное, конечно, с работающим на рабочем двигателе, когда с рабочим двигателем спать все равно дискомфорт. Во-первых, тарахтит, во-вторых, все равно ночью проверяю, встаешь, там смотришь температуру, что там, как там. Короче, маленько не то все равно. Но все равно было тепло, так нормально. И случился у меня другой тут трабл теперь. Заправился я, значит, у меня 2 бака. Основной бак 700 литров, 710, по-моему, вспомогательный, там тоже 310, что ли, 300 с небольшим. Да, получается у меня, в общем, 1000 литров. Но я забыл, что у меня второй бак был закрыт, краник там прикручен был. Я когда недалеко езжу, я его закрываю, на одном баке гоняю. Я такой раз что-то, смотрю, соляра уходит. Ну, короче, я забыл его открыть. Вчера оставалось, полбака. Я думаю, ё-моё. Наверное, забыл. Пошел, открыл, но ничего не изменилось. То есть соляра с дополнительного бака в основной не переливается. Скорее всего, мне кажется, может быть, там что-то прихватило, может какая-то что-то грязь попала. Не знаю. По идее, он должен, топливо должно переливаться. Но, к сожалению, оно не переливается. У меня, получается, сожрал уже под 1000 километров. Да, и сожрал у меня 500 литров. Да, вот такой расход. Ничего себе, расходик вырисовывается. Мама, не горюй. Мы в Швеции, нам до порта осталось 176 километров, приближаемся к городу Стокгольм. Сегодня утро началось не очень хорошо, я бы даже сказал плохо. Я вчера позвонил мне босс, говорит, так и так, слушай, постарайся завтра пораньше приехать в порт, сделать паузу 24 пораньше, в общем, начать чтобы раньше закончить, чтобы, может быть, в субботу надо будет ехать, короче. Ну, я, естественно, если руководство просит, отказать я не могу. Я, как умная Маша, завел себе будильник на 4:30. И утром просыпаюсь. И открываю шторку, и немножко так, прилично как-то слово не подобрать даже. Я был в шоке, скажем так. Я открываю шторку, смотрю, слева машина стоит, прямо напротив меня. Спереди также слева машина стоит. И за мной прям стоит машина. То есть я стою в коробочке. Не, я все понимаю, да, места нет. Ребята, понимаете, люди вообще не думают. Вот он встал и все. Похеру ему, как ты будешь выезжать. Я пошел к одному, который слева встал. Я говорю, ты что, парень? Я говорю, давай-ка вставай, двигайся. Я не могу, у меня пауза. Я говорю, как ты так паркуешься вообще? Что, не видишь, что ты меня закрыл? Тот же спереди уедет. Я говорю, а когда он уедет? Ты у него спрашивал, ходил, что ли? Не, он уедет. Я говорю, когда? То может он 24 стоит? Не, он точно 24 не стоит. Короче, все на паузе. Никто двигаться не может, да? И пришлось мне там 2 часа отмораживаться. В итоге, в общей сложности просидел я там часа 2, как-то так. Я думаю, что до приезда в порт, может быть, и получится минуток хотя бы там 7-8 выиграть. Припарковать прицеп, опять же, если будет места, потому что вчера коллега звонил, говорит, там мест нету, где прицепы мы оставляем пустые. В общем, ребята, увидимся теперь в порту.
Ну вот мы приехали в порт Капельскер. Как я и говорил, удалось нам выкроить аж целых 13 минут, что не может не радовать. Вот наш прицеп стоит, а мы вот сюда поедем. Опа, здорово, здорово. Так, вот парняга зацепился. Это мы удачно заехали. Прекрасное место освободилось. И у нас еще 10 минут времени, а? Это ли не чудо? Вчера была метель целый день. Я в порту был. Было 0 градусов. И все это превратилось в кашу. Сегодня помчим разгружаться. Ладно, выжидаем еще 20 минут. Заводимся. 5 минут ставим на молоточки. Увидимся далее. И вот сейчас мы едем, доезжаем к Кристинахамен, контроль-плац. Там меня уже ждет коллега с груженным прицепом. Мы перецепляемся и едем обратно в Норвегию. Но в этот раз в Норвегию зайдем подальше. На 300 километров туда вглубь. В планах завтра разгрузиться и выскочить обратно сюда, в Швецию куда-нибудь. Опять перецепиться и снова в Норвегию. Вот такой вот темп работы. Этот контроль-плац, чем он хорош, здесь можно развернуться сразу. Вот здесь меня зажали ребята в коробочку. Вот тут же я стоял. Вот мой коллега стоит. Все, поехали. Можно пройдем. Опаньки! Не выехать нам. Что мы делаем в таком случае? Сейчас вот эта шкала, то есть мы сейчас переносим нагрузку с ленивца на ведущую ось. Что нам поможет выехать. А вот у нас развесовка получается, у нас на ведущую ось 8,7 на 8,7 тонн на ведущую ось. Ну и все, и пошла ласточка. Все, нормалек. По поводу этой развесовки, когда очень много на ведущую ось, как бы получается, что машина как бы пристает на козла, что, соответственно, сказывается на управлении, поэтому я обычно где-то так, ну там на 1,5-2 тонны больше делаю. И тогда нормально, как бы и рулится хорошо, и проходимость такая приличная. Сейчас посмотрим немножко процесс разгрузки. Итак, заехали мы в какой-то норвежская промзона, тут какая-то. Нас разгрузили, такую какую-то херобору везем. В нашем случае лучше всего сейчас вот сюда сдать задом и ехать нам вот туда. Погода, как видите, скурвилась. Так приходится разворачиваться тут, по-другому тупо никак. Так, ну все, с промзоны выехали. Мчим дальше. Я помчу 500 км на север. Намсу, город такой есть. Я там уже бывал тоже летом. Завернусь. Опять меня загрузят. И я поеду в порт и домой. Норвегия, зима, минус 9. Подъемчик у нас тут нарисовался затяжной. Будем его штурмовать. А, еще тут мне рассказали. Была тут облава на той неделе. Вегвесен, это транспортная полиция Норвегии, делали рейд. 600 машин, в общем. Остановили, из них 30 запретили въезд в Норвегию. То есть они нашли в горах там объезд этого контрольного пункта, контроль-плаца, где Вегвесен. Мол, вы, конечно, катайтесь, ребята, но надо же как-то через контроль тоже нет проезжать-то, а? Отмечаться-то надо. Почему они объезжают? Ну, у них тачки, я смотрю, новые, вольвухи у всех. Или, может, начальник какой-то мнительный заставляет ребят так объезжать. Как бы ездят такие фирмы, да, там. Мне кажется, не только Норвегия, но и шведы. Финны, ну, Норвегия в частности, они очень как бы смотрят за паузой. Мне не нравится, когда паузы по 11 часов, там, и более. Когда, если у тебя такие паузы, они тебе могут простить твою мелочушку какую-нибудь, нарушение там. То есть это у них, для них это не проблема простить тебе. Меня отбросило назад в пробочку, то есть 3 километра пробки я себе нарулил. Сука, а? И вот сейчас вот так вот будем ехать 3 километра, а уже давно был бы на месте.
Вот такая у нас тут красотища. Едем потихоньку свои там 10 километров в час в лучшем случае. Короче, домой тут за 15 минут не доберешься, если где-то недалеко живешь. Я думаю, тут все умножай на 3 смело. Но они так достаточно дисциплинированно, молодцы, едут, то есть никто не ныряет особо.